На нашем канале регулярно выходят топы криптовалют, в которых мы разбираем различные перспективные монеты для инвестирования. Тем не менее, самый популярный негативный комментарий, который часто встречается, звучит так, что зачем покупать крупные монеты, биткоин и эфир уже настолько тяжелые, что никогда не вырастут в 2 раза, та же Solana будет падать из-за продаж фондов, и вообще покупать альты из топ-20 на пике – это ловушка для хомяков. Вот только именно этот комментарий был написан под видео, которое мы выпускали чуть больше года назад, когда биткоин стоил 25 тысяч, эфир 1,5, а Solana, вы не поверите, всего $20. При этом такие же комментарии встречались, когда биткоин был и 50, и 60, и даже 70 тысяч. Но пока скептики не верят, что базовые монеты могут приносить такой профит с меньшими рисками, мы продолжаем накапливать именно такие криптовалюты и холдить их в долгосрок. Ведь именно так можно получить наибольшие проценты. Но ваша активность под прошлым топом показала, что вам все-таки интересны монеты с низкой капитализацией. Ведь вы уже собрали более 3000 лайков. А это значит, что сегодня мы поговорим именно об этих монетах, которые находятся ниже топ-50 и даже топ-100 в общем рейтинге. При этом они также имеют высокий потенциал на дальнейший рост. И сегодня вас ждет монета, которую поддерживает самый большой фонд в мире BlackRock, токен, который сотрудничает с корпорацией Google, криптовалюта, рост которой прогнозирует сам создатель эфира Виталик Бутерин, а также монета с самой большой DEX биржи на Solana с объемом торгов свыше $2 миллиардов. Ну и дополнительно сегодня вы узнаете, какие токены покупают популярные криптоинвесторы. А поскольку рынок альтов немного просел с начала этой недели, сейчас все эти монеты можно купить по очень хорошим ценам, так что обязательно смотрите до конца. И если вы желаете, чтобы мы сняли вторую часть топа с такими же низкокапитализированными монетами, давайте также наберем минимум 3000 лайков, а также в комментариях пишите обзоры на какие проекты или монеты вы бы хотели увидеть в отдельном видео. Заранее спасибо за лайки, с вами Влад, мы начинаем. Итак, дорогие друзья, рад вас видеть на канале Coin22, где мы продолжаем разбирать главные события крипторынка, а также находить для вас перспективные монеты, о которых как раз таки сегодня и пойдет речь. Ведь в начале недели рынок немного просел, что является подходящим временем для покупки. И кстати, о главных причинах падения рынка в понедельник первыми узнали подписчики нашего телеграм-канала, потому что именно там публикуется вся важная информация, актуальные новости, метрика и эксклюзивные отчеты, что позволяет вам оставаться в курсе всех событий. Поэтому обязательно подпишитесь, ведь в телеграм мы также делимся прибыльными монетами. Но сегодняшний топ мы начнем с криптовалюты, которая однажды была в нашем ролике, где я советовал покупать монеты на ноябрь, а называется она Ethena по тикерам INA. Для общего понимания, INA это синтетический долларовый протокол, разработанный на блокчейне Ethereum, предлагающий новый стейблкоин под названием USDE. В отличие от обычных стейблкоинов, таких как USDC или USDT, данный стейблкоин не привязан к фиатной валюте, а работает за счет специального фьючерсного протокола. В прошлом топе я рассказывал, что такой алгоритм превосходит тот же USDC, ведь, например, у него большая часть денег, которые обеспечивают паритет с долларом, хранится в банках. А вот когда в марте 2023 года обанкротились 3 крупных банка, USDC упал ниже $1. Такой механизм привлекает крупных партнеров для Ethena, среди которых мы можем увидеть фонд Dragonfly, крупнейшая инвестиционная компания Fidelity Franklin Templeton с капиталом более $1 триллиона, а также в конце сентября Ethena Labs объявила о запуске нового стейблкоина, который будет поддерживаться BlackRock. Из последних новостей можно сразу отметить интеграцию с Deribit. Deribit это одна из крупнейших площадок по торговле деривативами на основе криптовалюты, и она заявила, что намерена использовать синтетический доллар Ethena в качестве залогового актива для маржинальной торговли. Основатель Ethena Labs Гай Янг также указал на эту интеграцию, отметив, что она позволит создавать новые финансовые продукты, которые невозможно реализовать на централизованных биржах с использованием традиционных стейблкоинов, после чего цена монеты выросла на 15%. Также в конце ноября в эту монету начал активно инвестировать известный криптоаналитик и создатель биржи BitMEX Артур Хейс, который отправил монету $11 миллионов, и цена тогда выросла более чем на 20%. Тем временем открытый интерес INA взлетел до рекордного уровня, а показатель TVL, это общая заблокированная стоимость всех денег в сети, пробил максимум на уровне выше $5,5 миллиардов. Такие положительные показатели, конечно же, отразились на цене самой монеты. Как я и прогнозировал в топе
топе на ноябрь уровень $1 был пробит, и сейчас цена готовится выйти из-под давления вот этого диапазона сопротивления. Лично я пока еще профит не фиксировал, потому что первая цель находится на уровне $1,5, а учитывая все положительные катализаторы и общий рост рынка, локальный максимум этого цикла может быть отмечен около уровня $2. А вот в этом ролике я советовал покупать монету на откате на уровне 60 центов, после чего INA выросла на 100%. Таким образом, нам сейчас стоит следить за 20-дневной EMI, которая выступает первой поддержкой, и покупать можно, как только цена приближается к этой линии, ведь INA может стать главным кандидатом на топ-20 уже в следующем году. Следующая монета также ранее была в нашем топе на октябрь, но попала она в сегодняшнее видео, потому что сейчас ее цена торгуется на подходящих уровнях для покупки, и это токен Silo. Данный проект, точно так же как и монета INA, работает на блокчейне Ethereum, причем однажды даже сам Виталик Бутерин похвалил производительность этой сети и прогнозировал активное масштабирование проекта. Если вкратце, то Silo — это платформа, выступающая в качестве глобальной платежной инфраструктуры для криптовалют, ориентированная на пользователей мобильных устройств. Главная цель Silo — это сделать финансовую сферу доступной для любого человека по всему миру, благодаря возможности отправлять платежи на любой телефон во всем мире. В дополнение к базовым платежам Silo может поддерживать разработку децентрализованных приложений на своем блокчейне. Еще в сентябре Бутерин похвалил Silo за прогресс в улучшении доступа к цифровым финансовым услугам. Недавно Silo превзошла Tron по количеству ежедневных активных адресов, использующих стейблкоин, что является признаком растущего использования платформы. Кроме того, Silo рассматривает возможность перехода на Ethereum L2, что может повысить его совместимость и еще больше снизить комиссии. И вероятно уже в следующем году Silo все-таки успешно перейдет на эфир и станет полноценным проектом L2. Цена монеты все-таки пробила сопротивление и накопила ликвидность в диапазоне ниже уровня 60 центов, как я и говорил ранее, и теперь ключевой поддержкой выступает прошлое сопротивление. Таким образом, нам следует оставить потенциал на повторный тест этой области, где можно будет купить небольшую часть монет, учитывая текущее волатильное движение рынка, поскольку вероятно цена будет двигаться ниже этой линии, и более 100% роста для этого токена — это очень хороший результат. Как вы можете заметить, я всегда советую вам покупать монеты постепенно и желательно на локальных откатах, ведь для заработка на спотовом рынке главная задача, чтобы цена монеты двигалась вверх. Вот только падение можно использовать не только для накопления, но и для заработка, благодаря шорт-сделкам. А чтобы знать, когда именно их нужно открывать, вы можете воспользоваться нашей подпиской Coin22 Pro. Ведь, например, на коррекции в понедельник все участники Pro заработали от 85% на падении Aptos, от 80% на шортах по Doge, от 75% на коррекции токена Graph и от 70% прибыли на сделках по Atom. А сейчас мы активно откупаем рынок, открываем новые лонги и уже фиксируем первый профит. Причем вы также можете это делать вместе с нами, даже если вы новичок. Ведь один из главных плюсов подписки Pro — это пошаговое обучение, где вас ждет полноценная практика в сопровождении специалистов. А также, чтобы вы сами не искали прибыльные монеты, мы сделаем это за вас и сформируем индивидуальный спотовый портфель или сбалансируем тот, который вы уже имеете. Дополнительно вам будет доступна поддержка 24/7, личные консультации, ежедневная аналитика рынка и много всего другого. Поэтому, чтобы стать участником Pro и зарабатывать вместе с нами, переходите и напишите по ссылке в описании. Далее у нас идет монета, которая закрывает топ-100. Это Ethereum Name Service с тикером ENS. Конечно, уже из названия можно понять, что монета связана с эфиром. И в данном случае максимально, потому что ENS позволяет создавать доменные имена. Только вместо известных .com, .org и тому подобных, данный сервис использует .ath. Но давайте более подробно. Ethereum Name Service — это децентрализованная система нейминга, которая позволяет пользователям формировать длинные адреса Ethereum в читаемые и легко запоминающиеся имена. Таким образом, вместо того, чтобы запоминать или управлять сложными адресами, пользователи могут использовать более простые имена, как я сказал ранее, с .ethereum. В конце октября данный проект заключил очень важное партнерство с мировым гигантом Google, который интегрировал ENS в свою поисковую систему. Эта новая функция направлена на упрощение доступа к информации о криптовалютах, делая более простым для пользователей поиск доменов, которые связаны с эфиром, и прямой просмотр связанных балансов. Недавняя интеграция Google сервиса ENS в
в его поисковую систему, знаменует собой поворотный момент для доступности информации, связанной с блокчейном Ethereum. С помощью этой интеграции пользователи смогут вводить любое имя домена Ethereum на ENS непосредственно в строке поиска Google и получать подробную информацию, включая баланс, связанный с доменом. Этот инструмент облегчает прозрачность в секторе криптовалют, предлагая более простой способ отслеживания цифровых активов и усиливает более широкое распространение принятия технологий блокчейна. Интеграция ENS со стороны Google приносит несколько плюсов, а именно простоту использования, прозрачность и масштабируемость. Также месяц назад разработчики анонсировали новый L2 блокчейн под названием Namechain. Этот блокчейн Ethereum Layer 2 создан для масштабирования идентификации блокчейна, поскольку он снижает стоимость регистрации имен через роллапы. Новая сеть будет использовать базу уже существующей цепочки с нулевым разглашением, которая совместима с виртуальной машиной Ethereum. Помимо компании Google, еще одним партнером ENS является компания PayPal и Venmo, которые интегрировали Ethereum Name Service еще в сентябре, за счет чего более 270 миллионов пользователей компаний PayPal и Venmo из США теперь могут переводить криптовалюту, используя упрощенный с помощью ENS блокчейн-адреса. На данный момент цена монеты вырвалась из этого параллельного канала и перевернула сопротивление в поддержку. Промежуточной целью для ENS выступает вот этот уровень 2021 года, а поскольку в ближайшее время цена будет стремиться закрепить уверенную поддержку выше этого уровня, именно его и стоит рассмотреть как область для покупки данной перспективной криптовалюты. А четвертой криптовалютой, которая находится ниже топ-70, у нас на сегодня является токен Ray, который также недавно был в нашем топе, после чего он вырос более чем на 100%. Ранее я рассказывал, что Raydium — это автоматический маркетмейкер и провайдер ликвидности на блокчейне Solana, который выполняет функции DEX биржи. Так вот, буквально вчера Raydium обогнал Uniswap и стал королем DEX. В октябре Raydium впервые стал ведущей DEX по объему среди всех цепей. В ноябре Raydium опередил Uniswap в месячном объеме DEX примерно на 30%. Об этом говорится в отчете Messari, в котором был проанализирован объем крупнейших DEX на Solana и Ethereum. Доминирование Raydium в экосистеме Solana очень сильно повышает успех данной платформы. Более 60% ежедневного объема DEX на сети Solana в ноябре получил именно Raydium. При этом объемы выросли до рекордного максимума на 65% за счет мемкоинов, которые запускают на Solana. Также рост Ray соответствует более широкой тенденции повышения ежедневного объема Solana. С долей месячного объема DEX около 50% на всех блокчейнах в ноябре Solana опередила Ethereum на 175%. Запуск версии V3 Raydium в ноябре этого года стал важным фактором в росте объема на Solana, ведь данное обновление позволяет пользователям управлять и видеть свою ликвидность в новой специальной странице. А вот ежедневный объем торгов мемкоинами на Raydium превысил около 2 миллиардов долларов в течение ноября после выборов в США, что было почти втрое больше, чем за месяц до выборов. Кроме того, доля мемкоинов от общего ежедневного объема Raydium выросла с 2%, которые были в ноябре прошлого года, до уровня 65% в ноябре 2024. Это подчеркивает растущую важность торговли мемкоинами для общего объема Raydium. Также интеграция платформы SpamFun, это сервис для запуска мемов на Solana, ускорил такой рост. И на протяжении всего ноября мы наблюдали за тем, как объемы Raydium только растут. Ведь именно в это время все интересовались мемкоинами, и очень много мемов было запущено именно на Solana через Raydium, за счет чего иметь у себя в портфеле монету, которая является главной DEX-биржей третьего блокчейна в мире, обязательно стоит. На дневном графике цена Raydium сформировала классическую фигуру двойного дна, когда протестировала важную поддержку $4. Как правило, формирование таких торговых моделей усиливает рост цены, и если вы не успели откупить по $4, то первый уровень для покупки стоит рассмотреть около $5. А также вот этот диапазон, чтобы получить профит на росте цены во время роста торговых объемов на самой большой DEX бирже, не только на Solana, но и на всем рынке. В принципе, именно эти токены ниже топ-50 и даже топ-100 можно рассмотреть для покупки, ведь учитывая их особенности, они могут стать лидерами роста среди всех низкокапитализированных монет. Но сами понимаете, сейчас на рынке очень много монет, что сильно усложняет подбор самых перспективных. Поэтому давайте рассмотрим, какие же альткоины покупают известные криптоаналитики. Популярный криптоаналитик и охотник за airdropами DeFi Tracer считает, что инвесторам стоит обратить внимание на альты с низкой капитализацией. Такие монеты, по его мнению, в отличие от уже популярных криптовалют, могут показать лучшие проценты роста. К своей группе перспективных альтов, которые соответствуют требованиям его выборки, он отнес Popcat, Herd, TokenMe, Trez и Turbo. Другой аналитик, Nonsense, наоборот, считает, что инвесторам не стоит зацикливаться на поиске монет с низкой капитализацией и надеяться на то, что именно это даст большие иксы. В его список перспективных альтов вошли уже популярные монеты
монеты, как, например, Эфир, Solana, GRT, Matic, Link, AVAX, Atom и Arbitrum. Также популярный аналитик под никнеймом Symbiot выделил некоторые монеты, у которых, по его мнению, есть потенциал, такие как GLQ, STRX, PRQ токен, VRA, LTO, DNX и другие. Он считает, что в этом сезоне инвесторам стоит делать ставку на альты, связанные с разработками в области ИИ. Как вы можете заметить, мнение насчет инвестирования в базовые или низкокапитализированные монеты разделяется, но я считаю, что в данной ситуации следует придерживаться золотой середины и самое главное следовать процентному соотношению монет в вашем портфеле. То есть вы должны соблюдать одно простое правило: чем менее капитализированная монета, тем она рискованней, а чем выше риск, тем меньшую сумму вам стоит в нее инвестировать. Именно поэтому стратегия 70-20-10 остается актуальной по сей день, когда 70% вашего портфеля хранится в биткоине, 20% в эфире, а 10% это те самые альты, мемы и прочие токены. Лично я на своем опыте могу сказать, что эта стратегия работает не первый год, тем более если ее использовать для долгосрочного инвестирования. И конечно же, перед тем как покупать любые монеты, обязательно их подробно изучите и учитывайте все риски. А чтобы не пропускать важные новости по биткоину, эфиру и различным альтам, то не забудьте подписаться на наш телеграм. Также ставьте лайки, жмите колокольчик, а в комментариях напишите, какая монета, по вашему мнению, имеет самый большой потенциал на рост в ближайший месяц. Вам желаю удачи и увидимся в следующем ролике. До скорых встреч!